Друзья, на этих фотографиях молодой человек 12 лет с очень грубой асимметричной воронкообразной деформацией грудной клетки. Он проходит лечение с декабря 2024 года. На левых фотографиях фотографии 2024 года, на правых 2025 года. Год ношения вакуумного колокола. Великолепный результат ношения этого колокола. Практически полное отсутствие деформации и симметризация грудной клетки.